Ребят, всем привет! Небольшое видео на ходу. Ну, не обошла меня вот эта вот проблема стороной. Значит, может кто-то знает, для машин с механической коробкой передач, ну вот педаль сцепления периодически у кого-то больше-меньше начинает скрипеть на определенном пробеге. Вот у меня тоже поскрипывать начала, подкусывается. Ну, в общем, что я сделал? Почитал форум. Значит, никаких явных таких нету, скажем так, решение этой проблемы. Там что только не делают. Но, в общем, сделал следующее. Вот, посмотрите. Значит, педаль, вот она. Ну, тут как у меня грязно все, вы прекрасно понимаете. Вот там я брызгал немножко, но смысла там большого нет. А вот сзади, сейчас я попробую завести, вот есть такая как бы ложбинка. Вот если видно, не знаю, будет. Вот там что-то, какой-то то ли шток, то ли что-то, и туда я так густо набрызгал, прям вот в эту ложбинку. То есть вот в верхней части, еще раз повторяю, вот здесь вот с той стороны надо как бы завести, рукой нащупать и завести туда, значит, ну вот, собственно, не знаю, там сфокусируется или нет, по крайней мере, вот туда вверх, возможно. Что-то видно, не знаю, я не вижу, что там оно снимает. Ну, в общем, короче, таким образом. Поэтому, значит, еще не фокусируется опять, что-то у меня телефон. Ага, вот. Ну, то есть, поезжу, посмотрю, вроде перестала. Вот набрызгал, подождал, там выдержал полчаса. Подождала, ой, вернее, перестала скрипеть. Ну, посмотрим, в общем, на этом сегодня все. Фильтры, которые обещал, пока едут. Что-то проблема с масляным фильтром, никак не могут поставить. Вот воздушные вроде приехали. Ну ладно, приеду, расскажу. Всем всего доброго и пока.